Получили посылочку. Сейчас будем ее открываем. Посмотрим, заявлено, что это. Samsung, батарея на Samsung. Заявлено это, короче. Так. Открываем. Да, точно, батарея на Samsung лежит. Так, достаем. Так, вот такой вот упаковки. Заявлено, что это оригинал прям. Оригинал оригинальный. Так, в общем, будет вопрос по цене, по качеству. Спрашивайте в комментариях. На все ваши вопросы я обязательно отвечу. Все, всем пока.